Йоу! Йо 16 это а! худына! Лайка! Лавика! Да, Сали, ток-ток-ток, и я с тобой буду сейчас разговаривать на самом маленьком и крошечном мобильном телефоне в мире. Как бороться с прокрастинацией? А еще психологическими советами успешных выступлений будет делиться наша прекрасная гостья, которая сейчас у нас в студии, и мы немедленно, естественно, сразу же поворачиваемся к ней. Клавдия Максименко, психолог, за заснованная проекту «Пейзаж за пивгодыны». Це майстер-класи з інтуїтивного малювання, під час яких можна відключити ліву півкулю мозку, у якій живе критики логік, та творити в режимі правої, яка відповідає за творчість. Мы хотим сейчас выяснить огромную проблему, которая связана с мессенджерами, а именно Facebook, та ВКонтакте или Инстаграм прокрастинация. А, Вообще, нужно ли бороться проблемы Зависит от того, насколько вы вовлечены в этот процесс, что вы оттягиваете. Если это процесс откладывания на потом какого-то очень неважного для вас дела, то ну, я считаю, что нужно его бросить. Если же это важное дело, то достаточно маленькими шагами шагать к нему, для того, чтобы получить в итоге большой результат. Ведь есть, существует известная формула маленькая M, – маленькая М, 100% большая М. То есть каждый день нужно делать, если нет настроения, маленькое минимум, да? Да. Mm -hmm. Либо выкладываться на 100%, если, либо, если есть очень большое вдохновение, тогда выкладываться на максимум. Молоді, креативні та дуже перспективні українці змагаються за перемогу у конкурсі «Ідея Ікс». Хто з них отримає 100 тисяч гривень від Нескафе «Три в одному»? Дивись у вівторок, 18 серпня о 17.00 на М1. Незабаром у нас станеться у студії величезна подія, можна сказати, історична. У нас будуть збиратися стартапи, які будуть презентувати свої проекти, і вони будуть знаходитися просто перед суддями, перед журі, які будуть оцінювати ці проекти. Я пам'ятаю, що ці люди, ну наші конкурсанти, вони будуть дуже хвилюватися. Mm -hmm. Ось що робити у цій е, ситуації, як протистояти журі, як довести їм, що найкращий проект, і заспокоїтися? Тобто, аж три питання одразу савіти твої нічого не Угу. А, хранить в себе х, не то чтобы хладнокровие, а ту идею, с которой вы пришли. Угу. Потому что это крайне важно. Если у вас есть энергия в этой теме, вы обязательно зажжете остальных. Бороться ни с кем не нужно. Единственное, что могу, могу порекомендовать, это так, а, совладать со своим телом. От 60 до 80 процентов информации воспринимается невербально. То есть угу. телесно. Да. Осанка. Так поведение, положение головы, выражение лица, зажим. Нужно быть свободным, каким образом это сделать. Это можно буквально перед выходом на сцену принять такую позу альфа-самца и сказать, ну там буквально три минуты, даже oh ничего oh. не говоря, в ней находиться. И телесное влияет на душевное, точно так же, как душевное на телесное. Это взаимосвязанные процессы. Поэтому через тело можно влиять на психическое и через психику на тело. Основные эмоции, которые мешают человеку расслабиться перед зрителем, даже пусть перед ним многочисленным, это страх и стыд. Mm -hmm. Причем со страхом бороться легче, потому что за страхом зачастую стоит э, интерес, а стыд бывает настолько токсичен, что он сковывает человека по рукам и ногам. Mm -hmm. вот, и с этим очень сложно. Так, а и как же побороть в таком случае и страх, и стыд? Можно в течение нескольких дней просить себя хвалить, например, если это, значит, помогает. Человека. Да, это ага. именно зависит от индивидуальных особенностей каждого участника. А кому-то может пендель волшебный наоборот а. нужен? Тоже да? вариант и да. так против шерсти, да. чтобы много да раз ты... погладить, чтобы себе доказать. Нет, все же, я сейчас докажу всем, как да? Психологично, практика. Если вы настроены постоянно... Пессимистично не стоит себе говорить то, что у меня все будет хорошо. А хотя бы произнесите для себя такую фразу и хорошенько ее так прожуйте, прочувствуйте. Может быть как хорошо, может быть так же и плохо. Главное замечать, что хорошего мне дает сегодняшний день и успеть этим воспользоваться. Отличный совет. Было честно, за то, что прислали меня в студию. Огромное. Я надеюсь, что вы все это еще мы только наказали, потому <гум> <гум> что вам это будет оставаться у пригоді. Конечно. Ну что ж, мы делились с вами секретами, мы, но ну, реально сделали все, чтобы вы только что для себя клондайк таких знаний определенных пронесли сквозь жизнь и не только для нашего суперконкурса. Тому, что стартап – это правжней клондайк для вашей успешности и тому треба зробити кучність вашого телепромочення на повну. Ну і зустрінемося вже за 60 хвилин з новою інформацією. Що ж, у нас далі э, найменше із... телефон, правда? Да, <laughs> сама... Найвищий э, будинок, правда? Да. <laughs> Найкрасивіша лавіка, правда? Ну не знаю. Правда, правда. Тож залишається 60 хвилин. І ми знову на зв'язку.